так не получается. Ствол одеревеневший, и надо как-то сделать так, чтобы я смогла отрезать одним движением. Вот сложно. Ах, как не хочется корень повредить. Проснулся. Лаки спит. Нет, не спит. Она подсматривает. Лаки. Нельзя. Нельзя. Ложись. Не трогай Лаки. Перестань. Вот беспокойное хозяйство. Все, успокойся. Добрый день, друзья! Сегодня о вандовых орхидеях. О ванде. И вторая маленькая орхидная орхидея – это аскоцентум. Можно сказать, что у меня их 2,5. Взрослая ванда. С деткой. И аскоцентрум, который я приобрела зимой. Причем без корней. Корни потихоньку растут. Даже от кочерышки, от сухой совершенно. Но пока нет роста листьев. Но у нас сейчас в квартире и на улице прохладно. Температура на улице от 10 до 16 градусов, но в квартире 20-22. Для ванд это прохладно. Надеюсь, что у нас скоро потеплеет, и они активно пойдут в рост. И взрослая, и малышка. Но сегодня не об этом, даже не об этом. Мне хочется из одной ванды с деткой, из 1,5 ванд сделать 2. Отделить детку от материнского растения. У нее начался активный рост корней. И я считаю, что можно именно вот в этот момент дать ей возможность жить самостоятельно, без мамы. Процесс очень сложный, но возможный. И почему еще я хочу это сделать? Смотрите, у материнского растения корни растут выше сухой части ствола. И их сложно увлажнять. Мне хочется немного ниже посадить ее в вазу, и тогда эти корни тоже будут активно увлажняться. Но все это очень сложно. Достану ванду из этой вазы, потому что здесь приспособление, чтобы она стояла ровно. Она еще находится в своей пластиковой корзинке. И вот эту корзинку придется всю разрезать. Но сначала убрать все приспособления, которые мы сделали для удержания ванды в ровном состоянии. Вернее, не мы, делал, конечно, муж. Так, и вот эта корзинка. Так. Ты не порежешь. Да сейчас попробую.
Тонкие части, конечно, я перережу этим секатором. Так. Вича, а что там случилось? А он игрушку пытается вытащить из-под... Из-под чего? Что там случилось? Из-под двери. О боже мой, перерыв. Сейчас достану. О, вот и все. Пластик действительно мягкий, очень легко разрезается. У взрослой Ванды растут маленькие корни, но есть погибающие корни. Но ни один корень не живет 100 лет на орхидеях, поэтому вот этот корень становится мягким, прямо чувствуется. Корни позеленели, начали водоросли расти. Но мне бы хотелось, конечно, заняться малышкой. Сейчас я внимательно ее осмотрю. Вот это старый цветонос. Я его отрежу. Видите, какой старый сухой ствол. Здесь явно были корни, которые погибли. Но погибли по естественным причинам. Вот, например, остался маленький корешок. Так, мне не видно с той стороны Ванду, это вам сейчас видно маленькую, а мне нет. Так. Вот в этом месте нужно ее отрезать от материнского растения. Но перед тем, как это сделать, надо всегда обработать инструмент спиртосодержащим раствором. У меня это чистый медицинский спирт, но можно обработать и водкой. И дать спирту испариться. Только потом можно приступать к работе. На всякий случай обработаю и пинцет. И приступаем к самому сложному. Чтобы не поранить корни, так не получается. Ствол одеревеневший, и надо как-то сделать так, чтобы я смогла отрезать одним движением. И мне хочется посмотреть, и камерой хочется вам показать, как же это сделать. Так, вот этот корень не мешает. Попробую зайти с другой стороны. Но показывать вам сложно. Вот сложно. Ах, как не хочется корень повредить. Да.
Вот она, маленькая Ванда. Так. Сразу же обрабатываю срезы 3% перекисью водорода. Ткань живая. Поэтому перекись шипит. Так, пока отложим малышку и поработаем с мамой. Старое основание. Корней на нем нет. Конечно, его нужно отрезать до первого живого корня. Ух ты, ствол какой! Ох. Или у меня сил нет, или же это действительно очень одеревеневший ствол, и здесь даже живого нет. То есть все засохло. Мы все правильно сделали. Посмотрим на корни. Живые корни растущие я вам показала. 2 корня, почти самые нижние. Это 1, это 2. Они погибают. Но сейчас можно их не трогать. Когда полностью высохнут, тогда я их отрежу. А эти корни пока живы. Даже есть что-то здесь намечающееся расти. Можно убрать остатки старых листьев от ствола. Даже вот эти старые цветоносы. Но не буду их убирать, действительно сложно отрезать эти цветоносы. Пока держу в руках, покажу вам, что Ванда растет. Вот новый лист. И еще у нее все время на листиках есть гутация. Мелкие-мелкие серебристые шарики. Липкие. Но это не вредители. Такие мелкие-мелкие капли — это как раз гутация. Ну, что такое гутация, можно посмотреть в интернете. Мнения по гутации у многих расходятся. Для чего она нужна, орхидеям? Сейчас я вам просто показываю, как теперь будет находиться Ванда в вазе, но мы с мужем уже за кадром это сделаем и потом вам покажем, что из этого получится, потому что на камеру это делать долго, сложно, потому что разные варианты поддержки Ванды мы пробуем. Потом покажу. Пока оставлю ее вот так. Я купила еще одну вазу, только меньшего размера. И думала, что у меня вот эта Ванда здесь будет расти. Но ваза для нее очень большая. А вот аскацента сюда очень хорошо поместится. А если маленькая Ванда будет активно расти, то я поменяю опять их местами. Здесь тоже сложная система. Вот для аскацента здесь будет удобно. Выключаем камеру и помещаем орхидеи
в вазоны. И покажем вам, что из этого получилось. Давайте теперь посмотрим, что у нас с мужем получилось. Даже не у нас, у мужа. Конечно, это делал он. Вот такими нехитрыми приспособлениями, которые он согнул своими руками. Ванды заняли свое положение в вазах. Аскоцентрум переехала в вазу меньшего размера, ну, относительно этой большой. И малышка орхидея пока живет в стеклянной рюмке. Сделано так, чтобы как можно меньше движения у орхидей было в этих вазах. И корней, и листьев. Теперь можно смело сказать, что у меня 3 ванды. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.